либо вашему коллеге, либо самому себе, чтобы вы немножко как бы ориентировались. Это ничего не должны забывать о а, мерах безопасности, то есть а, при ловле, то есть на льду. Вот, это значит. И это ваше спокойствие, это в первую очередь. Ну и, естественно, тот путь, который, если вы будете вы, когда, а, находиться на льду, тот путь, который вы прокладываете, по, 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 нему же и обратно, то есть возвращаться обратно. Нет. Да. Для себя, ну и вашим, так сказать, а, коллегам по, по, ловле, нужно как бы им показать, чтобы они обязательно то есть, просмотрели, лишь напомнить, рассказать, подсказать, я думаю, никогда не бывает. Ведущий инспектор Приморского районного отдела государственной службы по чрезвычайным ситуациям Винцюк Сергей Александрович. Ждается похолодание, хотелось немножко предостеречь о мерах безопасности нахождения на льду и при ловле рыбы. Обязательно прийти не одним, два-три человека для э, подстраховки меры безопасности однозначно при себе должны иметь подручные средства, то есть это палку, чтобы как-то держаться, то есть мало ли э, лед кажется тонким, -то удержаться на плаву, допустим, чтобы потом э, их друг мог им помочь в этом отношении, ну и, естественно, то есть не создавать э, плевные паники.